Внеочередное заседание сессии парламента было инициировано депутатами. Согласно регламенту, треть парламентариев имеет право обратиться с просьбой провести внеочередное заседание. На имя спикера пришло письмо с 19 подписями. Перед тем, как спикер Лаша Ашуба объявила голосование, депутаты поделились мнением о ситуации, которая сложилась вокруг соглашения. Первым начал вице-спикер Астамур Аршба. По его мнению, вопрос ратификации соглашения следовало бы отложить до президентских выборов. Искренне считаю, что мы рубим сук, на котором сидим. Я не знаю ни одного политика, не знаю ни одного коллегу нашего, да, с кем мы имели возможность общаться. Общались мы абсолютно со всеми, кто может сказать, что инвестиции это плохо или они не нужны. Мне кажется, что та форма, в которой мы сейчас хотим подойти к этому вопросу, она абсолютно недопустима. Нужно как-то, мне кажется, отложить или перенести, значит, этот вопрос как-то до того момента, пока мы не придем, значит, да, к одному общему какому-то решению. С привлечением, значит, профильных специалистов, экономистов, бизнес-сообщества и тому подобное. И дать на это возможность будущему президенту. У нас через пару месяцев состоятся выборы президента, значит, да, нашей страны. И искренне нужно довериться тому, кому, значит, доверит наш народ. Это мое личное убеждение, это мое мнение. Хочу, чтобы вы очередной раз его услышали и знали. Мне кажется, что мы спешим. Если есть возможность как-то его отложить или перенести до после выборов, было бы, на мой взгляд, самое правильное. Но ни один из депутатов публично не поддержал это мнение. По словам депутата Даута Хутаба, было бы лучше, если бы соглашение было отозвано исполняющим обязанности президента. Тогда это вызвало бы меньше политической и общественной напряженности. Наверное, все-таки исполняющий обязанности президента должен был отозвать этот проект и отозвать и подпись тоже за ним. Мне кажется, это правильно, и я хочу объяснить свою позицию. Кажется, 14, по-моему, организаций подписали обращение к Народному собранию. Но вы должны понимать, каждый раз, когда мы выносим сюда на заседании сессии какой-то вопрос, каждый раз это рождает какую-то нервозность среди наших граждан. Потому что гипотетически возможно, что сегодня это соглашение даже будет признано, ратифицировано, вернее. Ко мне много людей звонили, а оно не пройдет, а вдруг пройдет, а что потом, нервозность. Сегодня люди здесь собрались. То есть это все, мне кажется, было не нужно. Нужно было, чтобы все-таки исполняющий обязанности президента отозвал. Я понимаю, что он высказал позицию, что не намерен этого делать. Но обращаться эти люди должны были не к нам, а сначала к нему, на мой взгляд. И уже потом нам, как и благодаря Кану Валерьевичу, можно сказать, он основным инициатором был, мы уже взяли эту ответственность на себя. По словам Хутаба, в России должны с пониманием отнестись к сложившейся вокруг соглашения ситуации, так как депутаты, денонсируя межправительственное соглашение, руководствуются прежде всего интересами народа Абхазии. На самом деле это не очень приятно, что нам приходится вот таким способом реагировать на соглашение, которое было подписано как представителями Абхазии, так и представителями Российской Федерации. Россия наш стратегический партнер, наверное, самая важная страна для нас в этом мире. Да, и я уверен, так будет еще, наверное, всегда, учитывая, что мы соседи, учитывая, насколько мы сплетены и по истории, я уверен, что и в будущем тоже. Но я уверен, что нас поймут, потому что мы сегодня, принимая решения, и всегда, когда вы даже выступали против этого соглашения, мы прежде всего думали о своих гражданах. И я уверен, что в России также думают прежде всего о своих гражданах. И эта ситуация, она будет им понятна. Как говорит Эрик Рштуник, парламент выполнил свою часть работы над соглашением. Но исполнительная власть подставила народных избранников и довела до необходимости денонсировать соглашение. Мы проработали, составили свои какие-то замечания, около 20 поправок. Да, некоторые там отмелись, но были приоритетные. И эти 20 поправок почему-то за основу приняты не были. Я вообще считаю, что это недоработка в первую очередь нашей исполнительной власти, потому что нами, как парламентом, как законодательным органом, эти поправки были предложены. А что там дальше, как не смогли договориться, как не смогли эту позицию донести и отстоять, ну это уже, знаете как, а нам приходится сегодня ответственность брать, нам приходится брать это сегодня на себя, эту такого рода ответственность. Но с учетом того, что мы говорили, с учетом привлечения в общественности, людей заинтересованных, тех, кто
будет жить по этому соглашению. Все эти люди высказали, что это соглашение, оно для нас, для абхазской стороны, оно невыгодно. Просто невыгодно. Там есть такие элементы, где огромное количество, беспрецедентное количество преференций для инвестора, который должен заходить на территорию Абхазии, с учетом того, что наши те бизнесмены, предприниматели, определенные сектора становились бы неконкурентоспособными. Поэтому я хочу сказать о том, что сегодня мы берем на себя такую ответственность, да, но никто не говорит в дальнейшем, что нам нет необходимости там, в инвестициях и тому подобное. Просто на паритетных началах, еще раз хочу повторить, и с тем, чтобы был интерес Республики Абхазия. Депутат Канкварчия призвал коллег найти виновных в сложившейся ситуации и предложил вынести на обсуждение вопрос доверия министру экономики Кристине Узган. Я хотел бы наших депутатов призвать к тому, чтобы прямо в ближайшее время, пользуясь своим, как говорится, правом в парламенте, да, мы подготовили документ по отношению министра экономики Кристины Узган о недоверии, потому что этот человек непосредственно, здесь два человека во всем этом участвовали, это президент, понятно, что он был главный идеолог, но главным проводником этой всей ситуации была министр экономики, который не услышала ни депутатов, ни людей, ни народ, который возмутился. И в таких случаях, когда такой документ, соглашение между двумя государствами не проходит, есть, значит, виновник этому. По мнению же депутата Инара Гицба, обвинять лишь главу Минэка не вполне справедливо. По его словам, есть тут коллективная вина тех ведомств, которые давали положительные заключения об инвестиционном соглашении. Я считаю, что здесь коллективная ответственность и тех ведомств, и руководителей тех ведомств, которые давали положительные заключения на эти соглашения. Там же не только Кристина Константиновна взяла и единолично приняла решение о том, что это соглашение необходимо к ратификации. А вообще, конечно, уже существуют и давно изучены и описаны всевозможные способы, да, там, влияния на развивающиеся страны, на страны третьего мира и воздействия на них. Вот, под видом борьбы с экономической отсталостью, там, зачастую страна оказывается во власти корпоратократии, как сказал бы там один профессор известный. Да? Вот не хочется проводить параллели, но действительно сравнение очевидно, и то, каким образом навязывается нам какое бы то ни было решение, оно заставляет нас прежде всего задуматься над целой системой проведения, да, и приведения в жизнь. Давайте вот концептуально работать. У нас есть все для этого полномочия и основания уже вообще изменить подход к таким концептуальным и стратегическим вопросам. Депутат Дмитрий Маршани обратил внимание на то, что вокруг соглашения создали нездоровый информационный фон, навешивая ярлыки антироссийские на всех, кто с критикой относился к соглашению в том виде, в котором оно было подписано, и предостерег все политические и общественные силы от соблазна подобной борьбы с оппонентами. Такое мнение, что здесь какие-то есть антироссийские, значит, настроения. И вот я хотел бы всех предостеречь от этого, любых политиков наших, политических групп, там, партий и так далее. Я предостерег бы от того, что делать, значит, приватизировать любовь к России, это к хорошему не приведет, потому что курс на сближение с Россией, на дружеские, братские отношения сделали наши предки больше 300 лет назад. И этому курсу мы последовательно привержены. И даже в те года, там, и в 90-е, вы помните, что у нас происходило и так далее, мы от этого курса не отошли. И хотелось бы сказать, если здесь не урок истории, конечно, но хотелось бы сказать, что в отличие от, допустим, Грузии, мы вошли в состав Российской империи, нас никто не заставлял, это был осознанный шаг. Все эти разговоры о каких-то антироссийских настроениях и так далее, наша дружба и братство проверено годами, веками. Лаша Ашуба, поставив вопрос на голосование, предположил, что Абхазию ждут непростые времена. И, вероятно, придется пересматривать бюджет, и парламентский в частности. Ждут нас непростые времена. С другой стороны, возможно, это, значит, время возможностей собственных. Нам нужно будет потуже
затянуть ремни, да, даже к концу этого года я, например, со своей стороны, со стороны коллег части, предлагаю бюджет парламента частично сократить, да, там, представительские расходы, расходы на приобретение. Если будут вообще эти средства, я так думаю, что парламент будет работать и другие органы власти в экстренном режиме, потому что нам придется бюджеты пересматривать. Это чтобы мы все для себя понимали и принимали, да. Далее депутаты проголосовали по вопросу ратификации Абхазо-Российского соглашения об инвестиционной деятельности в формате открытого голосования. Из 24 депутатов 21 отдал свой голос против соглашения. 2 человека воздержались. Таким образом, инвестиционное соглашение, подписанное 30 октября в Москве, было денонсировано. Марианна Котова, Турник Амичба, Инала Гухава, Абаза ТВ.